сыну, под Котовского бы тебя надо постричь. А кто это? Кто Таковский? Мальчик спросил, удивленно вихрите ребят. Надо же, он не знает, кем был Котовский. Парень читает книжки, смотрит кино, учится вроде бы и без особой лени, знает про Фрунзе и про батьку Махно, знает, что были Сталин, Троцкий и Ленин, всяческих знаний полная голова, по математике почти в отличнике выше, в умные фразы увязывает слова, а о Котовском оказывается и не слышал. Вот и Сектран. Кабы погиб на войне славный комбринг или пал жертвой репрессии, мог бы в школьный учебник войти вполне, упоминаться хотя бы порою в прессе, все могло быть иначе, и даже ничуть, если бы жизнь озарилась иным финалом. В мирное время, увы, завершил его путь выстрел, привет от одесского криминала. Были, конечно, митинги, венки, тучи людей, тучи толпы людей, тучи словесной пыли, самый покойный еще раз помер с тоски. Были стихи, их тоже потом забыл. Все-таки жаль. Романтик, полубандит. Господи, как любила его удача. Посвист пуль, да перестук копыт, храбрость, напор, кураж. И никак иначе. Долг отдавая именно куражу. У нас для него почти не осталось места. Я о Котовском мальчику расскажу. Просто, чтобы закваски добавить. Учимся ждать. Всю жизнь мы учимся ждать. Ждем рук материнских, теплой молочной груди, ну хотя бы пустышки. Ждем окончания тихого часа, урока, четверти, школы, рабочего долгого дня. Ждем улыбки, звонка, письма, невозможного счастья. Ждем маршрутку, автобус, трамвай. Ждем, когда вырастут дети. Ждем аванса, получки, отпуска, выходных, вполне заслуженной пенсии. Какой-нибудь передышки. Ждем в очередях, за карточками, за талонами. Ждем в коридорах, у кабинета врача, у начальственной двери. Ждем холоду, листопада, первого снега, первой травины. Ждем постоянно, с надеждой ждем и безнадежно. С нетерпением и терпеливо ждем, стиснув зубы, затаив дыхание, ждем. Учимся ждать. Когда ж, наконец, мы дождемся, и ангел дежурный в неизвестность дверь приоткрыв вызовет следующий. Только тогда облегченно выдохнет каждый из нас. Вот он, Господи. Кажется, я научился. Иаков, эпиграф, и боролся некто с ним до появления зари, не путайте Иаков. И некто возгремел, уже рассвет приблизился, дрожат твои колени, так отпусти же. Дай благословение, Иаков прохрипел ему в ответ. И зубы сжал, и из последних сил уперся в землю, обхватив за плечи из тесной плоти рвущуюся вечность, и устоял, и вновь не отпустил, и воздух разорвался. Кто посмел со мной бороться? Кто ты? Я. Цвет неба и земли был одинаков, и одинокий куст во тьме шумел. Я, ты. Сын Исаака, да, Иаков, уповающий на милость, меж безднами плывущая звезда поблекла, помертвела и скатилась, и был Господний ужас так велик, как может быть велик Господний ужас. Небесная спираль сжималась туже, и горло раздирал застрявший крик, но легким мгновением с высоты невидимых, неведомых ступеней. Пусти меня, я
дам благословение и ведай, что боролся с Богом ты, да опочит Господня благодать на имени очищенном от праха. Ступай, Израиль, и не ведай страха, ты будешь человеков побеждать. И он побрел, ступая тяжело, пытаясь привыкать к себе иному, к иной судьбе, к печали незнакомой, к тому, что жив, а прошлое прошло. Рождалось утро, золотистый свет стекал с небес легко и обновленно, и маки, раскрываясь изумленно, мерцали уходящим во свет. Ну вот, закончить эту часть, я хочу таким стихотворением, оно называется «Штампы». Оно тоже довольно давнишнее, но вот мне хочется его читать. «Штампы». Что поделать нам все же, к славе Господа вящей, с неумытой рожей и душою болящей, с этой пьянкой гулянкой, с этой кровью любовью, да судьбою обманкой, да свечой в изголовье, с этой песней несложной о лихом атамане, с горькой пылью дорожной, да дырою в кармане, с этим ножичком острым, да с конем в чистом поле, с балаганчиком пестрым, с бесприютностью воли, с воровской повадкой, да со щучьим веленьем, да с конфеткой помадкой, да с дурным умилением, с этой темной ночкой, с этим темным пероном, и с последней строчкой, и с последним патроном, с резким посвистом ветра, с резким посвистом птиц, всем, что примут планеты, не родящие.